Здравствуйте, мои хорошие! Вы на канале «Все для женщин», с вами вновь Хелен. Сегодня, друзья, я хочу поделиться с вами народными средствами лечения кашля. Знаете, вот когда я была еще ребенком, моя бабушка, потом моя мама также лечила меня от кашля именно народными средствами. У нас, конечно же, имеется очень много сейчас современных препаратов, каких-нибудь, знаете, лекарств от кашля. Но народные средства, они, мне кажется, вот по сей день более эффективные. Я вас не призываю лечиться именно народными средствами. Вы можете пойти также к своему педиатру, лечащему врачу, и он вам припишет какие-нибудь, знаете, препараты, которые вы сможете приобрести в аптеке. Но все же народные средства, они, мне кажется, более эффективные, потому что они натуральные. И я своих деток также лечила и продолжаю лечить, как говорится, народными средствами. Потому что, покупая в аптеке дорогие препараты от кашля, я не вижу, знаете, такого эффекта положительного, какой бы хотелось иметь. А вот народные средства, они очень хорошо помогают. Так что дело, конечно, ваше, вам решать, чем лечить своих деток. Но не стоит забывать о народной медицине, потому что она была, и есть, и будет. И эти средства помогают, и помогают очень даже хорошо. Ну а сегодня я поделюсь с вами своими рецептами лечения кашля в домашних условиях именно народными средствами. Если вам интересно, оставайтесь со мной. Не забываем ставить лайки, подписываться на мой канал. Нажимаем на колокольчик, чтобы не пропустить следующее интересное видео. Ну а сейчас я вам покажу и расскажу, как я готовлю средства от кашля в домашних условиях по нашей народной медицине. Итак, мои хорошие, для приготовления лекарства в домашних условиях по народной методике от кашля нам с вами понадобится вода Ессентуки. Я беру 4 номер, молоко цельное. Чем больше жирность, тем лучше. Свежий натуральный мед. Сливочное масло, хорошее, настоящее сливочное масло. И 1 зубчик чеснока. Для начала нам надо с вами довести молоко до кипения, но не кипятить его. Можно это сделать в кружке в микроволновке, или же можно сделать в обыкновенной кастрюльке, сотейнике. Я наливаю в кастрюльку, ставлю на плиту и довожу молоко до кипения. Как только у нас молоко хорошо нагрелось, я выливаю его в кружку. Хочу сказать, что у нас с вами должно быть ровно полкружки молока. В горячее молоко я добавляю 1 ложку сливочного масла, перемешиваю и выдавливаю через чеснокодавилку 1 зубчик чеснока. Следующий шаг. Добавляем 1 чайную ложку меда в молоко. Перемешиваем. Не смотрите на то, что у нас молоко горячее. Раньше такой рецепт использовался только в таком виде. И никто не говорил о том, что у нас пропадают все витамины и все прочее. Как делали наши бабушки, так с вами и делаем мы. И последний шаг. Открываем наши ессентуки. И добавляем в кружку с молоком. Оставляем примерно 2-3 сантиметра.
Перемешиваем. У нас получается такой, знаете, вот коктейль шипящий. Это нормально. Если ваш ребенок маленький, то лучше всего давать это средство именно вот такое. Оно горячеватое, но не сильно горячее. Сейчас попробую. Такое приятно тепленькое. Очень даже, кстати, приятное на вкус. Можно сказать, даже вкусное. Если вы взрослый человек, то это средство еще следует немножко подогреть. Подогреть его в микроволновке, чтобы оно у вас было такое, знаете, горячеватое. Пить такое средство от кашля я вам советую перед тем, как ложиться спать под одеяло. Выпивайте мелкими глоточками, не торопитесь. После чего укрывайтесь теплым одеялом, вы пропотеете, и ваш кашель обязательно пройдет. Ну вот и все, мои хорошие. Сегодня я рассказала вам и показала, как я готовлю домашние средства от кашля по народной медицине. Если вам понравилось видео, ставим лайчики, нажимаем на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные видео. А также подписываемся на мой канал. Я всегда рада новым друзьям, новым подписчикам. Жду ваших отзывов, комментариев и пожеланий. Желаю вам счастья и здоровья. Не болейте, мои хорошие. Удачи вам во всем и всегда. С вами была Хелен. Скоро вновь увидимся. Пока-пока.